привет, ребята. И тут что-то от него осталось. Значит, еще Ну, сейчас будем ее делать. Где спички? еще больше. О, вот. Все, нам больше нечего подпаливать. Все, огонь закончился. Надо было это снимать раньше, но все равно тушить дальше нам еще надо. Ага, вот спички. Потому что на самом деле тут очень опасно. Вот так вот. Сейчас мы полностью вот это все будем тушить. Вот так и мы будем тушить. Вот так Тушить. Прям в платочке. Сейчас мы еще раз зажгем. И сейчас Спички это будет у нас Даша. есть. Спички у нас есть. Платки у нас вот. Мы практически всех подожгли. Дай. Вот, мы, оказывается, не все. Я думаю, мы уже все подожгли. Я так думаю. Давай, Миля, ты будешь держать. И камеру еще будешь держать. Это наш канал. Сообщи. Огонек у нас тут есть. Напишите в комментариях, кого вы разжигали. Кстати, по тайному от родителей, потому что тут никого нету, и из-за этого мы выбрали именно это здание. Я взяла сразу несколько спичек. Ну, ясно. Все, подожглось. Подожглось. Тихо мы ложим. Аккуратно. Куда его прикрываем? И воняет. Фу. Очень сильно пахнет. Вот прям в глаза. Ой-ой-ой. Ребята, у нас очень все круто, но очень тепло. Ага. Я огонь могу даже трогать опять. Ты не сможешь тоже, подожди. Вот мне еще Алена говорила, она такая, я держу огонь, она даже не пальцем. Все, я тронула огонь. Я тоже могу. Все, С пальцем можно даже голой. Ладно, пока.